Постоянно ходит с, с кислым лицом. Ну, как, какая атмосфера? Какую атмосферу может тренер с таким лицом создать? То, что он сейчас говорит мне за спиной, но ну, это тоже о многом характеризует. То есть, когда я был в расположении клуба, он не удосужился. Мне ничего сказать лично. Даже то, что... Он не видит меня больше в команде, он тоже это лично не сказал. Но это тоже о чем-то характеризует. У меня, меня, меня всю жизнь про меня гадости говорят. Если я буду каждому дураку говорить, сам дурак, ну, у меня нервов никаких не хватит. Я ему сам могу видео свои поприсылать. Я нормальный человек, обычный человек. У меня, я не веду монашеский образ жизни я не понимаю о каком именно видео он говорит он со мной он за мной что ходил снимал меня как сам себе режиссер с видеокамерой мне тяжело я говорю даже не хочу об этом э, разговаривать от моего имени оскорблял там людей честно вообще непонятная для меня ситуация вначале он говорил что мы начнем играть в другой футбол верил да и я верил на самом деле что ну, другого футбола не получилось к сожалению на то есть объективные и субъективные причины. Но если быть до конца объективным в этой в этих условиях, ну тяжело быть и тренеру, и футболистом, и всем и руководителям потому что ну, очень тяжелая обстановка на самом деле. Опять же, не надо переносить это на личную в плоскость личных отношений.